Приветствую тебя на канале Фусетевой, и мы идем сегодня по отмазкам или же каким-то таким, ну я не знаю, противоречиям с самим собой. Я не верю в то, что у меня получится. Это тоже очень странное изречение. Что можно ответить на это? Во-первых, для тебя достаточно, что я в тебя верю. Вообще, вы знаете, в нашей жизни очень мало существует людей в нашем окружении, в обычной жизни, неважно, чем мы занимаемся, людей, которые в нас верят, потому что в основном все не то, что не верят, а они еще подливают масло в огонь, то есть они зневіра, да, есть такое слово в украинской мове. То есть они, наоборот, в нас не верят, и мы как бы вопреки этому что-то делаем. А если ты скажешь: слушай, я в тебя верю, а если ты не попробуешь, то никогда и не узнаешь, получится или нет.